Гранит превращался в прах и перья. Троицкий собор голубел вдалеке, надувая щеки, щурясь хитро. Безработные оркестранты отпевали империю духовую музыкой у вестибюлей питерского метро. И струилась дивная кипятком из вокзального краника, из луженого, то есть титана, с грозовым рябосводом наедине, поблескивал латунью, словно дверные ручки кают Титаника, еще не потускневшие на океанском дне. Проплывал иностранец Бродский по фонтанке на кашляющем катере под амурские волны. Веселый, грузный, живой, торговали петрушкой и луком пожилые чужие матери, с опаской поглядывая на тучи над головой, которым с нами по совести мало есть чем делиться, кроме потопов и молний. И по Литейному мосту, Господь прости, грохотали отряды нарядной конной милиции, будто безусые медные всадники во плоти.